В зимний период мы особо часто сталкиваемся с заболеваниями верхних дыхательных путей, обостряются хронические болезни, ларингит, фарингит, ангина, да и просто мучает кашель и простуда. На помощь нам придут натуральные леденцы из Индии от известной фирмы Хималай. Леденцы бывают с разным вкусом, с экстрактом имбиря, апельсина, лимона. Очень важно, что они не содержат в своем составе мяты и ментола, а разогревающий эффект достигается с помощью экстракта перца. Леденцы имеют мгновенный эффект. Бывает, проснешься утром, закашляешься, ничего не помогает. Вот можно съесть леденец и сразу почувствовать облегчение. Леденцы являются средством, уменьшающим воспалительные процессы верхних дыхательных путей, глотки и гортани, а также снимающие раздражение слизистой оболочки бронхов. Они обладают противомикробными свойствами и помогают укрепить ослабленный иммунитет. Я предпочитаю леденцы с апельсиновым вкусом. Сейчас я вам покажу. Вот они такого коричневого цвета. Сейчас попробую и расскажу, какие они на вкус. Леденцы обладают ярко выраженным вкусом и при первом попадании в рот сразу же мягко обволакивают его, тем самым замедляя кашель и увлажняя бронхи. Таблетки актуальны не только уже при воспалительном процессе, но и только зарождающейся болезни. При первом першении в горле сразу успокаивают и убирают симптомы. Прежде чем бежать в аптеку и покупать первые попавшиеся леденцы от кашля непонятно какого состава, рекомендую попробовать натуральные леденцы. Их легко можно заказать на сайте skipcooptum.rf или прийти в восточный магазинчик.